Сегодня мы поговорим о самом важном ресурсе на Земле – о воде. Мы привыкли думать, что воды на Земле бесконечно много. Наш синий глобус, океаны, реки, кран, который всегда работает. Но это, друзья мои, великая иллюзия. Если всю воду на планете представить как 3-литровую банку, то пригодной для питья всего 2 ложки. Большая часть этой воды заморожена в ледниках или спрятана глубоко под землей. Для почти 8 миллиардов человек остается лишь крошечная капля. Пора проснуться, пока не стало слишком поздно.